Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня очередная моя картина «Море – это жизнь». Знаете, в нем бывает одиночное плавание, бывает парное, но всегда есть препятствия и всегда есть солнце. Я за море, которое с солнцем. Я за надежду. Я за плавание. И неважно, какое оно, пусть оно будет комфортным. Ваша Ева навсегда.